Какая особенность чугунных наполнений от камня в закрытых банных печей? Прежде всего, чугунное наполнение практически мало используют для банных печей. Во внешнюю каменку не закладывают вообще, используется только камень специализированных пород, определенных пород камня. Вот во внутреннюю каменку иногда используют частично чугунную закладку или так называемые пирамидки или другой формы фигуры из нержавеющих сталей относительно недорогих марок. Но все-таки что сталь, что чугун — это сплав железа с углеродом, поэтому при воздействии влаги, кислорода, воздуха, данная закладка может окисляться, создавать определенную ржавчину, и при подаче воды на данную закладку могут вылетать, так скажем, частицы окисленного металла, железа в частности. Поэтому не рекомендуют выполнять чисто чугунную или какую-то стальную закладку в закрытые каменки. Но чтобы снизить температурное воздействие на сам камень, еще раз повторюсь, иногда камень может нагреваться до красна в закрытых каменках. Он может все-таки со временем рассыпаться, трескаться. Данная чугунная закладка может незначительно снизить этот сильный нагрев и продлить ресурс основного используемого камня для парообразования. На нашем канале вы найдете много полезных видео. Обязательно подписывайтесь и приходите к нам в магазин. С вами был торговый дом Прометей.